и оттолкните пустоту жизни. Жизнь все вернет. Жизнь все вернет сама по кругу. К вам возвратится свет, любовь, мечта и мечты и счастье к вам вернутся. Мечты и счастье к вам вернутся. Мечта и счастье к вам вернется. И нежной лаской вновь и вновь вас счастье, вас чья-то радость отозвется. Грустить не нужно, верен быть мечте. Печаль твоя, как снег весной растает. Давай поговорим о доброте, которой нам часто не хватает. Она несет нам радость и тепло. Она нам дарит свет, приводит к вере. Она безжалостно уничтожает зло, но, видно, и сама несет потери. И нам никто не может объяснить, с кого спросить, кого призвать к ответу, что с каждым днем нам все труднее жить. И зло все чаще празднует победу. Обилие серых красок, суета. Жизнь бледной тенью мчит по почкам волки. Наверное, в наших душах доброта под дальним затаилась закоулка. И в день за днем мы видим это сами. В плену забот, тревог или сомнений. Зло измеряется страданием, слезами. Добро, как вечность, не имеет измерений. Но где же нам найти истоки зла? Как разорвать порочный этот круг? Чтоб жизнь цветком весенним расцвела. И люди все добрее стали вдруг. Ведь доброта – несложная наука, и в ней нетрудно отыскать резон. Прости врага, возможно, станет другом. Будь верен другу, врагом станет он.